Всем привет, друзья! Вы на канале MyScience. С вами Алекс. Сегодня хочу внести ясность по поводу эффективных методов диагностики антител к различным инфекциям, в том числе и на сегодняшний день новой инфекции. В иммунологических реакциях есть единый закон. Это связывание антигена и антитела. Это железный закон иммунологии. Если мы хотим найти или по-другому диагностировать антитела, нам нужны заведомо известные антигены. Если мы хотим найти антигены, нам нужны заведомо известные антитела. Основными и эффективными методами диагностики антител на сегодняшний день являются иммунохимические методы исследования. Они подразделяются на метод хроматографии, иммуноферментный анализ и иммунохимилюминесцентный анализ. Метод хроматографии, как правило, используется для экспресс-диагностики. Что это такое? На микроцеллюлозную бумагу, то есть твердая фаза, наносит в зависимости от того, что мы хотим найти, антигены или антитела. Далее наносится сыворотка или плазма крови или цельная кровь. Далее добавляется определенный буферный раствор. Спустя 10-15 минут считывается результат. Недостаток этого теста заключается в низкой чувствительности и специфичности теста. Что это значит? Если в сыворотке или плазме или цельной крови находится низкое содержание антител, с помощью этого теста мы не сможем определить наличие антител, следовательно, результат может быть ложно-отрицательный. Хочу пояснить, что аналитическая чувствительность отражает наименьшее количество, концентрацию обнаруживаемого вещества в исследуемом материале. Аналитическая специфичность определяется как способность теста обнаруживать только искомое вещество или его маркер. Далее это иммуноферментный анализ и иммунохимилюминесцентный анализ. Разница между этими методами заключается в чувствительности и специфичности тестов, а также использование так называемых меток для диагностики. Метка – это то вещество, с помощью которого можно регистрировать и визуализировать реакцию. Иммуноферментный анализ, сокращенно ИФА. В этом тесте меткой выступает фермент пероксидаза, который синтезируют из самого настоящего и доступного хрена обыкновенного или хрена деревенского. Пероксидаза хрена содержит легко окисляемые период-атом углеводные остатки, через которые может осуществляться связывание фермента с антителами или антигенами. Но здесь не обязательно может выступать пероксидаза хрена. Иногда используется щелочная фосфатаза и другие ферменты. Щелочная фосфатаза и ее конъюгаты имеют высокую стабильность и низкий предел обнаружения, однако имеет относительно высокую стоимость. Твердой фазой в иммуноферментном анализе выступает лунка 96-луночного планшета. Эти методики чаще всего мануальные, то есть ручные, хотя этот процесс давно автоматизирован, но в реальной жизни для экономии времени выполняют руками. Любые ручные исследования теряют качество на 40%. Иммуноферментный анализ обладает следующими особенностями: невысокая стоимость производства реагентов, относительно высокая чувствительность и специфичность, относительно простое и быстрое выполнение исследования. Иммунохимилюминесцентный метод, как правило, используется высокоточными лабораторными анализаторами. В качестве твердой фазы может выступать стеклянный шарик, магнитные частицы или специализированные реакционные ячейки. В качестве метки может использоваться фермент щелочная фосфатаза или акридин, то есть те метки, которые могут генерировать световое излучение. В иммунохимилюминесцентных методах регистрируется свечение, обусловленное собственной энергией исследуемого объекта, которая выделяется в результате протекания химической реакции. Для измерения иммунохимилюминесценции не требуется воздействие внешней энергии на объект, поэтому иммунохимилюминесцентные методы обладают следующими особенностями. Измерение носит абсолютный характер, так как интенсивность химилюминесценции зависит только от самого объекта и не зависит от внешних источников энергии. Чувствительность химилюминесцентных методов зависит только от чувствительности аппаратуры и может быть существенно повышена техническими средствами. Появляется возможность получения принципиально новой информации о функциональном состоянии исследуемого объекта путем анализа изменений интенсивности собственного свечения. Эти особенности делают иммунохимилюминесцентные методы более чувствительными и специфичными по сравнению с другими фотометрическими методами. В сухом остатке хотелось бы отметить, что из всех трех методов самый высокочувствительный метод – это метод иммунохимилюминесценции. В меньшей степени иммуноферментный анализ
анализ и на третьем месте метод хроматографии. То есть, если вы хотите самый точный и самый высокочувствительный и специфичный результат, тогда подойдет метод иммунохимилюминесценции. Если необходимо недорогой тест, доступный для получения результата, тогда подойдет метод иммуноферментного анализа. А если необходимо быстро определить наличие антител или возбудителя, тогда подойдет метод хроматографии. Друзья, всем спасибо за просмотр, жмите большие пальцы вверх, подписывайтесь на канал. Ну а пока.